Любитель рыбалки. О! Я опять воду забыл. Привет, привет! Я тебе тоже шортс покажу. Я так тебя искал. Ты самый мой вожделенный. Слушай, э... я опять воду забыл. Только же не переключись, не переключайся, Один. не сливайся. Пожалуйста. Я вопрос: я воду могу принести? Да, я тебя дождусь. Я ты зарядишь кину. ее? Заряжу, да. Давай. А ты посмотришь шорт с собой? Потому что я его я все ведем. равно. Я его все равно покажу. Так я его видел. Так давай вместе посмотрим. Это будет очень круто. Ты помнишь, ты что... Ты помнишь что ты говорил? Ты я помнишь? Помню, что ты это, это гениально! Это гениально. Ты говорил, помню, а что вы будете делать, когда, когда наша группировка в 300 тысяч пойдет на суммы? Ты помнишь это? Чёрт, помнишь? Ты зачем ты пом... убежал -то? Я убежал. Помню, помню. Так мы я, сейчас это я шортс я будем смотреть. Считать, что мобилизация 300 тысяч человек закончится война. А я тебе говорил, что э, мы наберем 700 тысяч и отобьем, помнишь? А ты что говоришь, добьем? а что вы не набрали, а вы не набрали 700 тысяч? А я говорю, а что вы 300 не набрали? А вы набрали 700 и ты такой, Пф, а Курская область оккупирована, убегал, а суммы пришелся? украинские. Я никогда никуда не убежал, убегал, не убегаю. Ты убежал, не ври. Ты взял и переключился. Переключился? Да. Я, если я переключился, я, то я попрощался. Помахал рукой. Да нет, ложь. А мы сейчас прове... давай проверим, кстати, мы сейчас шортс найдем, а через шортс мы видео найдем. Ну да давай посмотрим, если я Что убежал, именно? если как я шорс? убежал, мы сейчас смотрим с тобой шортс и в а шорсы... Я сейчас потрачу время на то, чтобы ты свое ЧСВ почесал бы. Да? <связывается> Не, твое твое сейчас мы разобьем обно. Что ты так переживаешь? Сейчас посмотрим я и видео, и шортс. Но... Давай Если пока разговаривать про беседует, Сирию. То давай про Сирию. Будем. Время, я, ищу. я ищу. Я ты ищу, да? я ищу. Да? Буду, буду, буду. Давай, у тебя есть вопрос? У меня есть к тебе вопрос. Ну, давай обсудим то, что ты поднял тему. Давай, что там в Сирии, да, расскажи. Что ты имел в виду под вот, суммами и так далее. Не, я помню наш разговор, но вот, как мне это сейчас, то что я имел в виду? А, Что суммы? Ну, ты вот начал просовывать. Мы сейчас шортс посмотрим и потом видео. Ну, а о, зачем смотри, нам... Ты можешь просто сказать, и мы начнем обсуждать. Я... Так нет, давай Сирию обсуждать. Сирию давай. И Курскую а операцию. Что в Сирии? Э, нету России в Сирии. Вот Сирии. что в Сирии. Нету. 500, 500, Класс, База МИМИМ контролируется Россией. 529 тысяч. Класс, слушай. Давай База контролируется Россией. База Тартус контролируется Россией. Флот присутствует, авиация присутствует. Ложь. Если Россия в 2025 году мобилизует 300 тысяч человек, эти 300 тысяч зайдут со стороны СУМ, чем mm -hmm. Украина будет парировать данный заход? Да, Украина мобилизирует 700 тысяч и даст отпор России. Почему сейчас не получается мобилизировать? А почему сейчас у России не получается мобилизировать 300 тысяч и зайти Which со стороны СУМ? Россия вот в году... Теперь ну, еще переходим, еще. переходим на пол полное видео. Смотрим переключился были, или нет. Видео. Не, я концовку, да, не переживай. Ты, ты, ты... Ай, мы же посмотрим, что. Ждать, Подожди, посмотрим, ты, посмотрим, ты подтвердишь, Давай что так, ты переключился. мы, беседуем, либо мы беседуем. беседуем. Ты, ты только что сказал, что я слился. Я, мы а -а -а. сейчас проверим про твои слова, поехали. Озвучить... Мы концовку, а ж мы же не будем, мы ж не будем сейчас. О, смотри. Вот я просто тебя запомнил, как лансет. Назовем тебя лансетом. Да, лансет, я пойду дальше. Скажи что-то на прощание. Потому что такие, как ты, крайне мало значит для меня. Понял, спасибо. И ты ну, попрощался. Ну, ну, же не попрощался? А то есть, это прощание с твоей стороны. Предупредил было? я, что я переключаюсь или У -у -у. слился? Забирай свои слова назад. Давай. На что? что? Ну ты, ты, ты сказал ты, ты сказал, что я убежал. Ты сказал, да, есть. я только что тебе подтвердил, что ну, я попрощался. Попрещал, ты же все равно убежал. Зачем ты позоришься, чувак? Ладно, давай Курскую операцию обсуждать. Опять тебе позориться. что ты? будет, что будет, если Украина нападет. Я же, что, я что будет, если Украина нападет на Курск? Что будет, если Украина соберет ударный кулак и пойдет на Курск? Что будет делать Россия? Военный эксперт, мистер Лансет, давай рассказывай. Я тебе отвечу одну простую истину. Если бы Курска не было, его стоило бы придумать. А если Украина соберет ударный кулак и пойдет на Курск, Но что смотрите, Россия что будет делать? По что Россия будет делать, если Украина соберет ударный кулак и пойдет на Курск? Я... Ты понял, для чего я шорт показывал и тебя искал есть. полгода? Чтобы Заходим показать... укрепленные точки угу. и будет в 7 километрах от Днепроп... Днепропетровской области. Где? Так вы же так там были. Это же ваша земля. Мы в 7 километрах сейчас от Днепропетровской области. Я предполагаю, что месяца через два мы в нее зайдем. Э -э ты понял, что ты вообще сейчас огородишь? Да. Вы... Смотри, благодаря тому, что Украина собрала... Ты, флаг... де, ты де, э -э да, Слушай, давай так, ты, ты декупировал. Э -э ты меня и тогда перебивай. перебивал, и сейчас перебиваешь. Ты. Что ты мелешь? То есть ну, Украина, было, Украина захватила часть вашей области, вы ее до сих пор не деоккупировали, и ты угрожаешь, что вы деоккупируете свою же территорию и на своей же территории приблизитесь к Украине. При том, что вы и так в Укра... к Украине впритык. Наша граница это и есть линия фронта, да? То есть теперь вы со своей стороны ближе к со своей стороны ближе к фронту подойдете? Ты это теперь скармливаешь по Ты писанию? понял, что ты, э, что ты тогда угрожал, что вы пойдете на суммы, а теперь ты угрожаешь, что вы, может быть, на своей территории к нам приблизитесь? Мы зачистим Курскую область пойдем на суммы, все. Ты, ты военный у нас эксперт. Можно к тебе вопрос к тебе? вообще никогда не претендовал. Ну претендовал. Можно к тебе вопрос? Раз. Вопрос можете. Еще раз, давай ты не будешь голословно заявлять. Там, чего не было? Э, хорошо, с чего не было, что ну, я заявил? Того, что я на что-то там претендовал. Хорошо, не ты не претендовал, я... можно тебе вопрос задать? Задай. Смотри, да, именно для этого. Если ты меня смотришь, то ты же знаешь, какой этот вопрос будет. Вот для тебя, для такого, ну, который не ну, прет... не, не претендовал, радовался найти в тот момент. Э, кого? Я нашел. Ко кого хотел найти? Бабку. Помнишь ты бабку? вербовал? Напишите мне, в телегу и так далее. Бабулька как то сидит там, она еще под наркозом боялась Чего? оказаться, чтобы не выдать, как она не любит Россию. А -а -а. Помнишь а -а -а. такую, да? Да, но не нашли, потому Может что я, я а с что ней на связи. Я с ней на связи. Почему бабка из Житомира-то оказалась? Смотри, ты когда ставишь вопрос почему к чему-то, это уже вроде как есть данность и и, и константа. Нет, да. ты докажи, ты что докажи, такое? что она оказалась Житомира, и тогда я отвечу на вопрос почему. С твоих да. слов выходи. Ты только что говорил, что я убежал, а оказалось, что нет. Ты говорил, что Россия пойдет на суммы, а оказалось, что вы потеряли Курскую область. Вопрос к тебе, ладно? Вопрос. В Крыму так называемый референдум был в 2014 году. В марте. Референдум прошел, Россия забрала Крым. Референдум об отделении самоопределения Донецка и Луганска проходил в 2014 году, 11 мая. Почему Россия 8 лет, 8 лет пыталась вернуть злым королям фран данную территорию. А не зашла, как в Крыму, и не помогала, не защитила русскоговорящих. Почему в Крыму давали медали за, за операцию без сопротивления, а в, э, на, Донец на Донбассе, где было сопротивление, россияне не зашли, а с подсовывали танки под шахтеров. Расскажи, тут, почему? Что должен я рассказать тебе? Почему? Почему фото, Россия что... позволяла? Вот давай простой вопрос: Почему Россия позволяла 8 лет бомбить Донбасс? Где вы были восемь лет, когда мы, мы бомбили Донбасс? Люди завершающие войны, а не начинающие их. Почему вы, вы в четырнадцатом году не завершили войну? Почему вы не зашли на Донбасс и завершили а войну? А почему должны были зайти на Донбасс? А почему вы на Крым решили зайти? Ну, не знаю, наверное, не знаю, был от народа. Не знаю, не знаю. Ты ничего, хамишь? Хочу и хамлю. Ты настолько смешон и настолько нечежен, что мне. Да, да. Так, так а и что? Я, я получаю удовольствие. Ты не можешь ответить на простой я. вопрос. Мне то, просто что я тобой как то т... т... сейчас вытираю, от понимаешь? Чего удовольствие. От Просто того, что я не тебя не полгода не ждал, ты так здесь упоительно, ты так упоительно, так То упоительно э, фантазировал, как пойдет ударный кулак на суммы. И когда произошла через несколько месяцев курс, Курская операция, я спал и видел, как я хочу тебя встретить и поговорить. А что же Россия будет делать? Приехать ко мне? Ты приехать не Нет, могу. я не могу, я не могу к тебе приехать. Почему? Как почему? Потому что я тогда буду мр... А я не мразь. плане ты мрак не будешь. Ты мразь уже по жизни. Но можешь приехать. Это не запрещено. Я ж только что ответил тебе на этот вопрос? А ты, ты на мой не приехать. ответил. А чем ты чем на мой не мрак ответил. Мрак не а, э, а ты мне на мой я не, не ответил. Почему я Россия не позволяла не бомбить восемь лет Донбасс? Еще раз я говорю, ты можешь ко мне просто приехать. Да я не, не могу я к тебе в России жить. Я просто тебе взять яйца в кулак. На, в на кого это на рассчитано, везде. чувак? приехать в Россию и встретиться со мной. На кого это рассчитано? Я Украину с 17 -го года не покидаю. Ну так это что? Я тебе чем-то препятствую приехать ко мне? Да я не хочу в вашу в Россию ехать, чувак. Не хочу и не поеду. Даже если бы войны не было. Даже если бы войны не было. Я хотел тебя найти в рулетке и сделать еще один видос, где показать, как ты упоительно рассказывал про ударный кулак, а теперь ты сидишь в темноте, и тебя еле-еле видно. Я в прошлый раз сидел в темноте, можешь запись пересмотреть. Мы что только что вместе смотрели ее. Я сидел только в темноте так же. Ну, посветлее я жрю. Ты все а темнее, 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 темнее. И вот оно, наверное, пропадет. Абсолютно одинаково. Ну как абсолютно одинаково. Ну, ну, ну мы же только что смотрели видео. Ну ну что ну за ну что за приколы я не понимаю. Вот, вот просто. Ну ну вот ну что за шо за что за персонаж. Так. Так что ты дашь мне ответ? Ты ж шаришь во всем. Ты же даже а прогнозы делаешь. Ты же даже прогнозы делаешь. Почему почему Россия позволяла 8 лет бомбить Донбасс? Почему Россия хотела Хотела Я вернуть... завершить войну гражданскую так, у вас. Как она хотела завершить? Дава... Мы сели за стол переговоров, договорились. В плане стол переговоров? С ну, кем? Минские соглашения. Помню? С вашими народами, которые русскоговорящих убьют? Мир лучше войны. А в Крыму зачем вы зашли, забрали? А в Крыму, видимо, был некий запрос от населения. Видимо? Так ты вот и говори, я не шарю. Так я так и говорю. Я не шарю, так и говорю. Тебе не нравится, то, что я говорю. Вот смотри, даже в шорцах, смотри, как какой ты все, светлый. Я Посмотри. Я к экрану нахожусь. Ну так ближе к экрану, вот. А, а то все дальше, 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 дальше от экрана. Ладно, чувак, прошу дальше говорить. что-то не нравится. Смотри, пока. Может, До свидания. Нахожусь. До свидания. Я ухожу. Фух, друзі, це прям мій особистий гешталь. Це прям моє особисте задоволення. Просто, друзі, наскільки я просто, от я навіть, може, трошки більш емоційний, і я не стримуюся в цьому. Я навіть не хочу, друзі, стримуватись. Я хочу всім продемонструвати і вам, і йому, що да, я, я емоційний, я дуже радий, що я його зустрів. Взагалі, байдуже, що ми будемо обговорювати. Я дуже хотів його зустріти. І почути, що буде робити Росія, коли Україна збере ударний кулак і піде на Курську область. Ви уявляєте, наскільки взагалі рівень, я не знаю, якогось самозниження казати, що вони скоро наближуться до Дніпра? Тобто вони були біля Дніпра, їх відтіснили, і вони тепер наблизяться на своїй же території. І це ще не відбулося, це буде. А зважаючи на те, що минулого разу взагалі мали захопити суми, то можемо, якби і не дуже вірити, що він забере. Здравствуйте. Добрый вечер. О чем общаетесь? Обо всем. Ну, обычно обо всем, но по-разному бывает. Давайте попробуем. Как, как, на ваш взгляд, как бы вы хотели, чтобы... Я не хочу говорить, закончилась война. Как вы видите мир, в мир, в котором Россию все устраивает, и она, скажем так, ни с кем не воюет, не имеет никаких претензий? Ну, это как и все. Вот как и вы тоже. Нет. Безопасность в первую очередь, да? О -о Очень наверное? все по-разному у всех. Ну, самое главное, безопасность, наверное, да? Правильно, безопасность можно получить разными способами. Цивилизованные страны, безопасность формируют уважительным отношением к правам других государств. Вы много цивилизованных стран знаете, которые безопасность сформировали именно так? Ну, хоть одну много, назовите. Много. Ну, одну назовите, хоть одну. Германия, пусть будет. Да что вы говорите? Да. Она проиграла Вторую мировую войну. Это давно было, мы про сейчас говорим. Я говорю: она проиграла Вторую мировую войну и за счет этого сформировала свою безопасность. Нет, она потеряла возможность формировать безопасность. Она потеряла су суверенитет и получила безопасность за счет этого. Как понять Она стала, она стала ведомой другими, она стала на милости других. Как ее хотят защитить, так и защитят. А ее просто разорвали пополам и начали там наслаждать вот, А давайте представим так, что вы. Подождите, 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 подождите. К вам вопрос. Берлинская стена это, по вашему, было полезно для Германии? Это она себе безопасность получила? Вы а сейчас вы у не шутите? немцев спросите, немцев спросите, не меня. Я не не немец. А вот большинство немцев, которые жили на востоке Германии. Говорят, что, в общем-то, Берлинская стена была неплохо. Большинство. То есть. И причем они говорят сейчас, спустя годы. Ладно, Имея давайте про и... что-то другое. Вы такую е... мелите. Давайте что-то другое. Все. Вы а, говорите. Это, вы... это ваш вывод. Проиграть в войне и потерять армию, и потерять контроль над своим же государством и землей, это есть классное решение по безопасности. Ну так с Россией будет. Это вы сказали, это не я сказал. Это вы ск... сказали про про да, Германия как раз ну, Германия как раз показала вам пример, что бывает тогда, когда вы пытаетесь обеспечить себе безопасность, все факторы, факторы Германия показала, опасности. Германия хотела все факторы опасности и стать единой Германией на всей планете. Вот так она хотела побороть опасность, но это не получилось и ни у кого в мире не получится, и поэтому она потеряла будь, любую возможность себя защитить. А в современном мире она ведет договоренности с государствами, и они сотрудничают, они взаимовыгодные совершают действия да. и не, попадают, не нападают на друг друга, чтобы со со сохранять вот этот статус. Mm -hmm. Россия благодаря тому что проиграла Вторую мировую войну так где благодаря пришлось вас... пришлось столько да, столько времени находиться в состоянии где вами управляли где топтали вашу землю чужие люди и Но говорили вас... как а вам жить времени? я считаю что э, в ментальном плане например до сих пор этот шлейф давайте идет не считать. давайте просто знать вот вы не знаете. Знать? Ну когда пала, Берлин, пала Берлинская стена, пропал Советский Союз, пропало это влияние. В каком году пала Берлинская стена? Блин, ну господи, о чем вы вообще говорите? Вы странный человек вообще. О чем я говорю? Вы говорите, что Германия получила безопасность, потеряв контроль... Это вы сказали. Вы сказали правильно. Уже в современном мире на сегодняшний день Германия создает безопасность, строя такие взаимодействия с другими странами, чтобы не было желания, не было никакой, скажем так, возможности нападать. Не перекручивайте. Я вас спросил. Назовите хоть один пример. Так это вы сказали про Германию Второй мировой войны. А я сразу апеллировал к современной Германии. Что за привычка перебивать? А? Потому что вы говорите чушь. Давайте про что-то другое еще говорить. Еще раз повторяю вопрос. Назовите хоть один Германия. пример стран... Германия. Которая, после развала раз, вы, падения Берлинской стены. Вы признаетесь в своей слабости сразу. Зачем вы мне повторяете вопрос, который я слышал? Я вам, а вы уже и ответ слышали. Если вы не поняли мой ответ, я вам объясняю. Я говорю про современную Германию, про современный мир, а я не я про Германию. Про современную Россию. Дальше что? А современная Россия себя ведет как вот та вот Германия Второй мировой войны, да, которая решила Германия получить безопасность всех учеников. Германия сделала правильно, по вашему мнению, тогда? Напав на весь мир? Ну, например. Конечно, неправильно. По вашему мнению? Конечно, неправильно. Абсолютно верно. Неправильно. Для себя самой же. Сейчас Потому что сделала... потом построили Берлинскую стену. Ищу. Да, да, да. Кто построил? Те, кто ее победил и покорил и решал, что с ней сделать. Захотели бы четыре стены вот, поставили. Вот видите, да? Она до сих пор Германия не суверенна. До сих пор. Так я вам сказал, Не даже ментально быть. подход, если позволяют топтать... Не может быть суверенная страна, на территории которой находятся иностранные военные базы. Не может быть по определению... По определению И чего? Меня... По определению И... чего? Определение чего? Дайте, давайте прочитаем это определение. Ну хорошо, если у вас под носом... Кулак чужого человека, вы не Вы сказали. Так и вы скажете, мое мнение, когда есть база, это не суверенитет. Вы сказали, что это определение. Где это определение есть? А главное, в международном праве, где это определение. У меня оно есть. У меня Ну есть. так и все а это нравится? ваше мнение. А вам не нравится оно, да? Конечно, не нравится оно а, взято то есть вы с потолка. Хотите, чтобы на Украине были военные базы США, да. Например, вам нравится это, да? А, ну, к нет, я бы хотел, бы, чтобы у Украины было ядерное оружие. А его не будет. Будет, потому, Украина... будет, будет. <laughs> Но если Иран если сделал, что Украина не сделает, так куда же ты? Здравствуйте. Поздравляю вас. Мы с вами как уже общались. Вашу оцю фото фото очень сложно забыть. Миротворец Миша Курц. А это <свят> разведник. Миша Куц. Так давай поспелкуемо Миша Мишей Куц. Как ты... Попал... как ты попал на Миротворец? За что? Это лучшая работа в мире. Это лучшая Чуешь? работа. Чуешь? Бач? А это крынки. Крынки? А це Бахмут еще был. Ага. Так ты как? 23 Ага. 23-й ага. Двадцать ага. Двадцать то ты сам делал нарезку? Да. ну, рассказывай, зачем, для чего, что тебя сподвигло. Ну, я свой рпк то вынес. Не, ну я понял, понял. Ты расскажи, как, зачем, ну, для что, чего. У меня лицо такое же, вот, как там это. Так да, возможно. да, я ж тебе говорю. Так ты имя сказал, ты есть на миротворце. Ну, все, без проблем. Ну, да все, ну, найдем. Ты расскажи, давай поговорим с тобой. Да вот он Ну тебя. Вот там тебя, тебя. Так давай поговорим. Ну я как, бы тебя нашу, как? Так давай поговорим. Смотри, а, я ну, не кидаю что? тебе бан. Да, да не хватит показывать, я ж а тебе ну, не кидаю бан. бан. Да. Да. да я не кидаю тебе бан, я с тобой поговорить хочу. Что, Эй, вы, вы слышите, что я вам бан. говорю, или нет? Так ты, смотри, ты уже три раза закрывал лицо. Я не кидаю тебе бан, я с тобой поговорить ну, хочу. Я, я тебе показываю, где я был. Правильно, я понял. Теперь давай поговорим: зачем что? ты там был? Зачем ты там был? Для чего смотри. ты там был? Смотри. Для чего ты там был, не надо мне показывать. Я за Россию там был. Зачем ты там был? За Россию там нет России. Там ну, Украина. Уважайте. Ты сейчас в прямом эфире там где что там. Ну, так я с тобой поговорить. Расскажи, зачем Почему, ты пришел понимаешь? в Украину? Да, я тебе сейчас скажу, смотри. Да не надо мне показывать это. Алиса, мое местоположение. Если карта верна, вы по адресу Омская область, Омск, микрорайон, Московка 2, улица Ярослава Гашика. Окей. Все, есть кто подъедет там. Что спал? знаешь, кстати, что Гашик писал? Одно произведение Гашика такое, точно знаешь. Ну, просто интересно. Да не, я шучу, забей. Или знаешь? Ну, я Шевченко знаю, я... Понял, э, все, смотри... Ну э, только я, первый куплет, если честно, первый куплет, все, вот могу только один. Смотри, первый, но, я, но я. ты сейчас в Омске, завтра будешь не в Омске, это по факту с твоим сослуживцем свяжутся, нерадивым, ну я уже это рассказывал, самый нерадивый твой сослуживец, который пропьет все деньги, которые у него есть? Мы с ним свяжемся и за небольшую, реально небольшую сумму, потому что он нуждаться будет в деньгах. И будешь ты в Омске или где-то немножко где-то правее или левее, неважно. Давай поговорим, зачем ты это сделал, зачем ты убил украинцев. Ты ж пошел... Я, у... я... За... я не убивал украинцев, убил. я русских и поляков. Ты... Поляков да. я убил. А что ты на миротворце тогда? Ну, так я у ваших пошукать. Ну, у ваших поспрошать. Я ты... же сам себя туда не зачислил. Куда туда? Миротворцы. Ну ты же за Ваши? Россию. Ты же за Россию воевал. Да. Зачем в Украину ты пришел? То, что ты любишь Россию, это окей. Я на Украину никогда не приходи. Ну ты ж Я только что показывал Бахмут. Бахмут это Россия, я на Россию приходил. Бахмут это не Бахмут. Россия. Чего? Чудо, что ли? Ну ты ж себя ведешь как Ну отрицать, что есть Украина, это Ваша Украина, Украина, родная Украина. Ты когда-нибудь слышал, чтобы украинцы говорили, вот, что мы хотим, чтобы россияне стали украинцами? Что мы с Киевской Руси, и все россияне это поломанные украинцы, и мы хотим, чтобы вы стали украинцами. Мы говорим, будьте россиянами, мы украинцы, живите у себя, разговаривайте по-русски, одевайтесь как хотите. Но мы у себя хотим жить. Зачем вы к нам в дом пришли? Мы же к вам не приходили. Я тебя выслушу. Как так получилось, что ты без диалекта говоришь на русском языке? У тебя русский... Ну потому что Украина была в Советском Союзе, и главенствующая республика была Россия. Она навязывала с, с времен Российской Империи навязывала язык. Это нормально. Сейчас у вас чеченцы и дагестанцы разговаривают на русском. У тебя родной язык украинский. Украинский, да. А почему ты на украинском не умеешь сполковаться, а на русском? Умею. Я сполкуюсь с украинцами. З тими, хто здатний послуговуватися українською мовою. Це перше. Я не приймаю участь в цьому двомовстві. Якщо ми спілкуємося українською і ти, і я. Або і ти, і я русским язиком. Второй момент. Если ты представитель русского мира, я не хочу разговаривать с тобой українською мовою. Я разговариваю з тобой русском языком. В чем проблема? Так ты разговариваешь на русском без диалекта, ты русский, у тебя ты русский, понимаешь? Ты не можешь. рассказывать мне, кто я. Я тот, кем я себя считаю. Кто ты есть, что ты мне рассказываешь, кто я. Будь кем хочешь. Почему ты мне рассказываешь, кем мне быть? Ты слышишь, что я говорю? Причем тут Сорос? Два человека, мы с тобой общаемся. Причем тут Сорос? Вот мы два человека. Почему ты хочешь, чтобы я был каким-то, как ты хочешь? Почему ты вообще не даешь мне так мне быть нужно кем быть. Я, я хочу так было... что ты мне говоришь я, русский или не русский я не понимаю так ты всегда был русский да ты русский ты на русском да откуда вы знаете кем я всегда был это вы мне рассказываете кем я был вот. хорошо я был русским а теперь я захотел стать украинцем даже если бы так произошло в чем проблема Ох, а я сейчас включаю это не мечтан не понимай Включаю англию понимаю. Потому что мы были под советской оккупацией, мы были в Русской империи, вы выпускали Емский указ, Валуевский циркуляр. Величезна подяка нашему чудовому. Я могу найти целый список, там величезный список этих документов. Да, да, да. И вы на русском чистом говорите, даже без акцента. почему мы понимаем, как так получилось. Смотри, зачем я это делаю? Я показываю, что до вас достучаться тупо невозможно. Что вы тупо не въезжаете. Ты просто... В своем подъезде. И вот эта тетя будет плакать. Или не будет. Ну, может будет, может не будет. Мне без разницы. Ты в своем подъезде. Твой сослуживец, которому мы через биткоин кошелек заплатим денег, тебя гвоздем соткой. В... И ты на подъезде грязным заплеванном. Ты умеешь. Ты умеешь. Это бессрочно, чувак. Ну, ты-то ты не старый, тебе жить еще долго. Мы тебя найдем через год, через два, через пять, неважно, ты умрешь. А в историю ты пойдешь в... Потому что ты на миротворце, где написано, что ты а теперь ты на канале Станислав Чума, где 6 тысяч прямо сейчас на тебя смотрят. А потом будет видео, которое посмотрят 100 тысяч человек. И то, что ты будет знать в будущем, и мои потомки, и твои потомки, и потомки вот этой тети, которая родит от уже другого мужика, когда ты зажмуришься. Понимаешь, в чем штука? И ее дети, и приемыши от тебя, и все остальные будут знать, что ты... Я этим занимаюсь двумя вещами. Я собираю деньги, чтобы вам мстить, чтобы потом вас в тылу в... вашишь. И второе, чтобы вы в историю попадали мы. Через лет 30 приемыш вот этой тете зайдет и увидит рядом с мамой, скажет, мама, а что это за а мама скажет, я не знаю, я случайно сидела тут. Если мама будет, конечно, Вот і все. А це я пытаюсь показати, що до вас не достучатися. А я вас не слушаю, а я вас не слышу. А я вас не слышу, а я не хочу вам давати право голоса. Це моє кіно, це моя програма, це моє шоу. Видишь, як он тебе, б... обичне бло. Вот і все. Перемкнув, щоб просто зараз за кадром він, мабуть, їй дасть декілька, як вони на Росії кажуть, чапалахів. Вот. Щоб не, не бачити це домашнее, домашнє, друзі, він перемкнувся. Thanks for watching!